А сейчас увидим кадры, которые в постоянную рубрику «Народный репортер» прислали вы, наши телезрители. 1 мая на Пригородной улице отдыхающие стали свидетелями возгорания сухой травы. Как пишет телезритель Анастасия, молодежь оставила непотушенный костер. Ближе к ночи пламя усилилось. В итоге с огнем справились вручную с помощью 2 леек и ведра воды. Тем временем в Ярославле введен особый противопожарный режим. Разведение костров запрещено. В региональном МЧС предупреждают: не оставляйте без присмотра разведенные костры, особенно вблизи строений. За нарушение правил пожарной безопасности грозит штраф для физических лиц до 1500 рублей, для юридических до 200 тысяч рублей. Во время введения особого противопожарного режима штрафы возрастают до 4000 рублей и 500 тысяч рублей.